Адхам Сымбаевич, сөзге беріледі. Уважаемые коллеги, проблема не только в договорах. Проблема не только в том документе, где мы подписываемся и обязуемся выполнить. А проблема политической плоскости надо посмотреть. То, что Чолпан Алыевна говорите, это не юридические пробелы, это политические пробелы. Это неспособность договориться, неспособность взаимодействовать, неспособность и некомпетентность нужных людей, которые должны заниматься этими вопросами. Вот от нас есть два министра в этом международном сообществе. Чем они занимаются, какие поручения выполняют, абсолютно никому не известно. Они служат не для страны, они служат нужным людям. Я не раз говорил об этом. Ни член Евразийского экономического сообщества, соседние государства, они пользуются такими льготами, дай Бог каждому. Для них создаются такие условия, дай Бог каждому создавались. Это не юридического характера вопрос, это политического характера вопрос. Вы согласны со мной? Что, вы перевод ждете на кыргызский? Да, действительно, это дело переговорного процесса. В этом надо признаваться. В этом надо признаваться. У нас, к сожалению, нет достойных людей, которые могли бы приехать, поговорить и поставить вопрос. Вот в чем, скажем, преимущество, что мы являемся членом одной экономической организации? В чем, где, как простые граждане могут ощутить это льготные какие-то там положения? Нету такого. Вот соседи, они пользуются. Они великолепно пользуются. Поэтому посмотрите элементарный товарооборот между Кыргызской республикой и Российской Федерацией и товарооборот Республикой Узбекистан и Российской Федерацией. Это несравнимо. За счет чего? За счет договороспособности. За счет компетентных подходов к тем проблемам, о которых говорится здесь. И компетентные люди умеют решать эти вопросы. В этом вопрос. Ваше министерство как-то поднимали этот вопрос, что почему мы, являясь членом этой организации, лишены от таких возможностей? Вы хоть раз ставили и хотя бы в письменной форме уведомили? Да, конечно, и в выступлениях наших первых лиц мы закладываем данную информацию, чтобы была озвучена и что? Реакция какая? Ну, конечно, принцип ведения переговорного процесса – это равноправие. Реакция не может быть отрицательной. Теперь зависит от того, насколько активно мы будем продвигать наши инициативы. Хорошо, в течение 7 лет хоть сколько раз вы обращались? 7 лет. 7 лет мы являемся членом этой организации. Сколько раз вы письменно обращались и какие были реакции? Ну, хотела бы заметить, что все-таки все инициативы, которые были со стороны Кыргызской Республики в отношении трудовых мигрантов, они удовлетворены. Значит, каждое вы слабо обращение обращаетесь. Нашло положительный ответ и принято решение. Значит, вы мало обращаетесь и слабо обращаетесь. Если все обращения ваши решаются положительно, тогда, значит, вы не ставите те вопросы, о которых мы сегодня говорим, обсуждаем. Так получается. Я конкретно вас не обвиняю. Я имею в виду позицию нашей власти, нашего правительства в частности. Мы рассмотрим еще раз все предложения и на ближайший совет вынесем инициативно условия. Скажите, в этой организации смотрят на вас? Вы чувствуете это, что они смотрят на вас как на равного? Я не ощущаю какой-то дискриминации по отношению к себе. А тогда в чем? Чем вы можете объяснить, почему к нам такое отношение? К нашим труженикам, нашим деловым людям, предпринимателям. Почему такое отношение? Как вы можете объяснить тогда? Наши граждане пользуются теми же условиями, что и граждане страны пребывания. Значит, наши граждане сами хотят старые машины привозить сюда? Так ведь? Исходя из вашего ответа. Мне сложно это комментировать, но никаких дискриминаций. В этом, дорогая моя, поэтому вам сложно. Я задаю вопрос, зная о том, что вы не можете ответить на этот вопрос. Хотя внутри у вас кипит. Кипит у вас внутри. Как профессионала, как патриотки, как настоящего
руководители соответствующего ведомства, у вас внутри кипит, вы не можете ответить. В тяжелом положении оказываетесь. Жылдыз Азаматович, бұл мәселені біздің комитеттің деңгейінде шешілбейді. Бұл мәселе бір қағазменен шешілбейді. Бұл мәселе мамлекет аралық мамиледе шешіледі. Біз саяси бір өтө жогорку деңгээлде чечилүүчү маселе. Ошондуктан бул кишини кыйнабай ратификация кылып кое берели. Кезектеги ратификациялык документ, иштебей турган ратификациялык документ. Бизди сыйлаш үчүн биз өзүбүз ошо сыйлай турган деңгээлде болушубуз керек да. Тилекке каршы ушундай бөтөндөргө капа болушубуздун кажети жок. Баленин баары өзүбүздө да, өзүбүздүн өкмөттүн чабалдыгы. Рахмат.